Однією з проблем, з якими стикаються власники котів, гормональна перебудова організму тварини, що особливо гостро постає у весняний період. Домашній улюбленець усіма доступними йому способами намагається продемонструвати господарю, що йому терміново потрібна пара для відтворення себе у потомстві. Господарю часто густо такі розклади не близькі. Йому вистачає і одного домашнього котофея. Зріє конфлікт, що зрештою переростає у справжню війну за територію. Як діяти у такій ситуації? За консультацією ми звернулися до однієї з ветеринарних кліні. Проблему можно решить двумя способами. Первый способ – это применение гормональных препаратов, либо каких-либо других препаратов химической кастрации и стерилизации, при которых у животных пропадает охота, у которых перестраивается организм и проходит сглаженным цикл размножения. Вариант второй – хирургический метод кастрации. При этом методе кастрации, естественно, у котов выделяю, удаляются семенники, а вот у кошек возникает два варианта. Вариант первый – это когда просто удаляются яичники, такой метод называется стерилизацией. И второй метод кастрации – это когда идет уже удаление и яичников, и матки. Такая операция сложнее за стерилизацию и длится дольше. Матку выдаляют в крайних выпадках, если уже начался запальный процесс. Чаще всего это вызывается применением низкокачественных препаратов для бесплодия животных, то есть для снятия течки. Это гормональные препараты, которые имеют недостаточный уровень чистки, которые многие клиники не советуют, не рекомендуют делать, но тем не менее многие владельцы по дешевизне этих вопросов Тим німені на ці реші йдуть. Лікар радить власників котів не ризикувати здоров'ям домашніх улюбленців, а наважуватися одразу на хірургічне втручання, щоб уникнути весняних проблем раз і назавжди. Процедура проводиться в тіні нескольких часов. под общим наркозом, практически без всяких осложнений. Кроме того, ветеринар развинчивает миф про то, что перш ніж каструвати кишку, она должна хотя бы один раз народити. То, если животное кастрируют в раннем возрасте еще до первой беременности, то тогда есть возможность удаления просто самих яичников. Это проходит метод стерилизации. Если животное уже рожало, то тогда возникает необходимость удаления всей матки. Эта процедура более болезненная, более Проблемная и длится сама операция намного дольше. Наостанок лікар наголосил на том, что ни в якому разе не можно доверять подобные операции черным ветеринарам, которые задешевше прооперуют вашу кицю в дому на кухонном столе. Кастрация животных возможна только после физиологической зрелости. Физиологическая зрелость у кошек наступает после 5-6 месяцев, поэтому котов можно кастрировать после 5-6 месяцев, а кошек можно кастрировать После первой течки, После первої течки у животного фактически сложен, сформирован весь організм із ним важко не погодитися. Євген Єсаулов, Юля Чепюк для Житомирфо.